Здравствуйте, я Таисия Сергеевна. Здравствуйте, я Ольга. Здравствуйте, я Лера. Здравствуйте. Здравствуйте, я Дима. Здравствуйте, я Кирилл. Здравствуйте, я Вероника. Здравствуйте, я Степа. Здравствуйте, я Ксюша. Здравствуйте, я Алена. Здравствуйте, я Люба. Очень хорошо, ребята. Говорили громко, что есть такой ученик Лейкин. Он никак не может выполнить домашнее задание, а ему уже задали, он в школу ходит. Я вам предлагаю помочь ему сделать домашнее задание, показать, как нужно делать, чтобы он в будущем его делал сам. Поможем? Да. Итак, ребята, Лейкину дали вот такие картинки. На них изображено 4 предмета. Кровать. Вот, один из этих предметов лишний. Давайте, ребята, будем отвечать по очереди, у кого в руках мяч. Хорошо? Начну. Оль, подумай, что же здесь лишний? Кто же здесь лишний? Тигр. Тигр. Давай проверим, правильно или нет. Почему? Потому что это домашний животное. А тигр дикое. Согласна. Передавай дальше мячик. Люба, твоя картинка, давай посмотрим. Что же здесь лишнее? Клубника. Клубника. Почему? Потому что она ягода, а это овощи. Молодец, согласна. Передавай дальше. Свинья. Так, давай проверим, правильно свинья у нас лишняя. Да. Так. Почему? Потому что она не птица, а это птица. Хорошо, согласна. Так, давай, Степа. Так, давай посмотрим. Что же здесь лишнее? Обувь. Ботинки, да? Потому что это Это все мебель. мебель, Одежда. одежда, А а это обувь. обувь. Так, проверим. Ребята, я вам буду показывать ладошки. Красиво так станем. Ручки опускать. Я вам буду показывать ладошки, а вы будете выполнять определенные действия. Так, красная ладошка, мы с вами хлопаем в ладоши. Зеленая ладошка, мы с вами топаем ногами. Желтая ладошка, руки вверх. Молодцы. И так. Зеленая. Желтая. Синяя. Синяя. Красная. Зеленая. Желтая. Желтая. Зеленая. Красная. Синяя. Желтая. Желтая. Красная. Зеленая. Итак, вот тетрадка нашего Лейкина. В ней задание, которое ему дал учитель. Давайте с вами посмотрим, какие же задания дал учитель. Учитель задал Лейкину несколько вопросов, на которые нужно ответить. Итак, ребята, давайте с вами будем отвечать. Хорошо. Оль, вопрос тебе. Мышь меньше слона. Кто больше? Слон. Согласна. Так. Дим, вопрос тебе. Мама зовет дочку домой. Кто на улице? Дочка. А кто дома? Так, хорошо. Вероника, вопрос тебе. Автобус едет впереди грузовика. Что едет позади? Грузовик. Так, молодец. Ален, вопрос тебе. Собака больше кошки. Кто меньше? Кошка. Так, хорошо. Кристин, вопрос тебе. Мальчик ниже девочки. Кто выше? Девочка. Так, хорошо. Ксюш, вопрос тебе. Дедушка старше бабушки. Кто моложе? Дедушка старше бабушки. Кто моложе? Бабушка. Хорошо. Степ, вопрос тебе. Дуб выше березы. Что ниже? Береза. Так. Леваша, вопрос тебе. Заяц бежит быстрее черепахи. Кто медленнее? Черепаха. Молодцы, ребята. Лейкин наш пошел в школу с выполненным заданием. Обратите на экран. Видите, какой радостный и довольный. Ему учитель поставит в школе какую-то отметку. Давайте с вами узнаем, какую. Вот обратите внимание, где стоит зеленый крест.
Вот тут. Зелененький крестик все нашли у себя? Да. Так, молодцы, ребята. Теперь давайте с вами разберемся. Где же у наших игровизоров вверх? Вот тут. Вверх, вот. А низ? Вот тут. Право. Тут. Правая сторона где? Так, а левая? Там. Так, хорошо, абсолютно правильно. Мы с вами разобрались. Итак, значит, мы с вами сейчас поставим, пока что ничего не делаем, слушаем правила. Ставим наш маркер в зеленый крестик и от него будем чертить, не отрывая руку. Понятно? Итак, ставим в зеленый крестик. Конечно, открываем. Тяжело открывается. Кому тяжело, давайте я помогу. Всех получилось? Да. Так, итак, хорошо. Ребята, от зеленого креста 5 клеток вправо. Право, где мы с вами сейчас? Вот оно. Нет, право. Так, Вот тут. да, абсолютно правильно. Вот тут. Люб, нет, зеленый крестик. Вот тут. Зеленый крестик, ставь фломастер. А Вправо, где у нас право? 5 клеточек считаем вправо. 5. Так, хорошо. У всех получилось? Да. И теперь еще 5 клеток вправо. Я понял, что это. Ну, сейчас там и расскажешь, что это такое. 5 клеток вправо. 5. Все. Пятерка. Так, Пятерка. что же получил наш летний? 5 все-таки он получил. Молодцы. Вот видите, как хорошо вам помогли. Закрываем маркеры. 5. Получил 5. Закрываем. Ну что, ребята, понравилось вам занятие? Да. Понравилось?